Есть два способа, как получить все, что ты желаешь. Нисходящий и восходящий. Нисходящий – это когда ты своими усилиями делаешь какие-то практики, делаешь какие-то психологические проработки, а в итоге ты меняешь здесь программы, установки. Потому что из тех установок, которые у тебя есть, ты получаешь все то, что есть в твоей жизни. И ты, по сути, это знаешь. Но есть восходящий способ – это когда ты пробуждаешь сознание, то есть божественное, и обретаешь целостность. И в состоянии гармонии, когда ты синхронизируешься с Богом, в твоей жизни все автоматически начинает выстраиваться. Вопрос то, куда ты направишь свое внимание. Либо ты будешь годами использовать нисходящий способ, но рано или поздно ты все равно придешь именно к целостности. Либо ты сразу пойдешь туда.